Для тех, у кого нет постоянного спарринг-партнера, кто большую часть времени занимается один, вот такой тренажер под названием «Кукла». Он состоит из двух мячей на резинке, которых я называю нежданчики. Вот. И один мы укрепляем на любой противоположной нам поверхности, будь то дома, если мы находимся, это турник, косяк двери и так далее. Если мы тренируемся на природе, это может быть дерево. Вот. И один нежданчик мы, как всегда, закрепляем на себе. Потом совмещаем цель предполагаемого противника и не забываем про защиту, соответственно. То есть что нам это дает? Нам это дает вариативность спарринг-партнера. Нам это дает и защиту, и одновременно возможность при выполнении защиты, выполнении технических приемов импровизировать. То есть мы от одного мячика мы защищаемся, второй мячик у нас как спарринг-партнер. О вкусах. Жизнь сама нальет чай, не спеши, пей из блюдца.